Уважаемые студенты, коллеги, дорогие друзья, если вы присутствовали в англоязычной аудитории, мы, наверное, сказали бы, что у нас сегодня very special guest. Но мы в русскоязычной, слава Богу, и я хотел бы просто представить вам человека, который не нуждается в никаких специальных представлениях. Это очень известный отечественный журналист. В данном случае очень важно подчеркнуть, что это декан Высшей школы телевидения МГУ Виталий Анатольевич Третьяков. И прежде чем я предоставлю ему слово, я бы просто обратился к вам с просьбой поставить свои мобильные телефоны на бесшумный режим. Итак, слово нашему гостю Виталию Анатольевичу Третьякову. Спасибо. Я очень рад быть не в первой, не в второй, не в третьей, не в четвертой, не помню в какой раз в Казани. Здесь, в вашем университете, я второй раз. Я был в этом актовом зале, в том числе не только в нем, как минимум один раз. Но это была такая экскурсионная, скорее, прогулка в свое время. А выступаю я у вас впервые. Как всюду в мире, в том числе и у нас, друзья, знакомые, которые знают друг друга, и вдруг неожиданно у них возникает желание кого-то куда-то пригласить. Вот благодаря стечению таких обстоятельств, благодаря вашему директору, моя поездка сюда неожиданно случилась для меня. Но в любом случае, рано или поздно я все равно сюда, в Казани, еще раз заехал. Думаю, что обязательно заеду. Мне сказали, что теоретически у нас нет предела временного нашего разговора, но, естественно, есть физиологические пределы. Мы будем придерживаться. Я постараюсь в течение получаса высказать то главное, что хотел бы вам здесь сказать, после чего, я думаю, мы перейдем к вопросам и ответам. Ну, судя даже по некоторому оживлению казанских коллег, как молодых, так и менее молодых, на моих страницах, там, во всяких твиттерах, контактах, живом журнале и прочих, мой приезд не остался незамеченным. Здесь точно есть люди, которые несколько вопросов зададут. Так будем примерно работать. Я вообще сторонник всего классического, находясь здесь, в Казанском университете, одном из лучших в России, одном из старейших в России, о чем немногие знают жители таких странных городов, как Санкт-Петербург, Москва, особенно сегодня век невежества, о чем мы еще отдельно поговорим, чему немало способствует, к сожалению, телевидение, о чем мы тоже поговорим. Я бы не переименовывал факультета журналистики, я сам закончил факультет журналистики Московского университета, который ныне существует. Я имею в виду факультет журналистики. Я бы не переименовывал по этой, опять же, занесенной с Запада моде факультеты в институты, соединяясь с чем-то. Такое про это произошло. Я просто обращаю внимание ваше на то, что, по моему утверждению, зафиксировано в моем учебнике журналистики, журналистика — это есть злободневная или актуальная и оперативно отправляемая социология и политология. В этом смысле объединение в рамках вашего института, вот это, журналистов массовой коммуникации, политологов и социологов, оно действительно логично. Другое дело, что название могло быть поклассичнее и покороче, соответственно. Теперь непосредственно к тому, о чем хочу я вам рассказать. Эта тема обозначена, так она в моей памяти сохранилась,
как современное состояние, как современные проблемы журналистики и телевидения в России. И об этом в первую очередь я и хочу сказать. В прошлом году я начал читать у себя на факультете, который называется Высшая школа телевидения или факультет телевидения. Сейчас новые факультеты в УГУ все называются высшими школами тоже. Понятно, откуда опять же это пришло. Когда я создавал этот факультет, то я, естественно, предполагал, что на нем нужно преподавать ряд, помимо академических дисциплин, нужно преподавать ряд специальных телевизионных дисциплин, где смешано там театральное, кинематографическое образование, журналистское. Нужно преподавать какие-то фундаментальные вещи, касающиеся телевидения. И я сказал, по наивности, так же как на факультете журналистики читают теорию журналистскую, так же как на факультете филологическом читают литературоведение или теорию литературы, логично, чтобы образование на факультете телевидения начиналось с изучения теории телевидения. Вот таковой теории телевидения я не обнаружил. Ни в дальних Палестинах, ни в наших. В связи с чем я вынужден был сам создавать эту теорию. И вот второй год уже я читаю этот курс у себя на факультете. Вот то, о чем я буду говорить сегодня, это маленький кусочек вот той теории телевидения, которая у меня еще даже до конца не дописана. Надеюсь, в конце года, может быть, в следующем году точно, это уже выйдет отдельной книгой. Я уверен, что это теория телевидения, и она оригинальная теория телевидения, не похожая ни на что остальное, что как-то об этом написано. Но сегодня вот маленький кусочек. И этот кусочек связан с тем, что сам феномен телевидения, что феномен, это некое явление, и плюс сумма институтов, существующих в обществе, где это явление проявляет свою сущность. К институтам относятся, естественно, телекомпании, производящие, эфирные, вещательные, относятся и факультеты, соответствующие системе образования, как университетского, так и всякого подсобного. Вот во всяком том феномене существует негативное и позитивное. Я крайне критически отношусь к нашему телевидению, крайне критически, чтобы не сказать жестче. Но это не значит, что в самом этом явлении, коль скоро оно возникло, нет того, что необходимо в обществе. Да, существует технический прогресс, и этот прогресс неизбежно в какой-то момент привел к тому, что возникли такие системы связи, причем рассчитанные на множество одновременно потребителей, которые можно передавать не только там точки тире или звук, но и изображение. Но много чего возникает в технике, не все, однако, становится таким мощным, как возникшее телевидение. Следовательно, был действительно реальный общественный запрос. Этот общественный запрос опирается, видимо, на позитивные качества этого феномена, потому что прямо негативного и прямо позитивного ничего в мире не существует. Пример, который я обычно в таких случаях привожу, самый элементарный, всем известный, это оружие, которым можно обороняться, но которым можно нападать и уничтожать, в том числе и невинных совершенно людей. Но то, что в какой-то момент является и очевидно является позитивным, коль скоро, повторяю, возник общественный запрос на это телевидение, какой мы сейчас поговорим, и в чем эта позитивность проявляется, то привычка оценивать институт как в основном позитивный, а вот негативный — это есть какие-то малосущественные
маловлияющие факторы, она остается. Мне кажется, что здесь телевидение приближается к критической точке, когда негативное начинает уже полностью перевешивать позитивное. Опять же, сейчас я этого коснулся, а просто здесь приведу другой пример. Очень актуально, сейчас об этом много говорят, и, кстати, гораздо более важно, чем даже телевидение. Существует семья. Традиционно, давно, могут быть ее разные формы, но, тем не менее, семья, брак, который фиксирует создание семьи, это союз людей разного пола, а их всего два, целью природы заложено, Бога заложено, которое является рождение новых людей и продолжение рода. Вот в этом смысле позитивное в брачном союзе и в семье полностью там перечеркивает все негативное, что с этим связано. Но если этот институт в целом позитивный вдруг начинает оформлять браки между людьми одного пола, от чего, как известно, не рождаются дети, никакого продолжения рода не может быть, то сам институт начинает быть деструктивным. Ну, телевидение, слава богу, еще до такой стадии не дошло, хотя что-то приближается. Но вот это важный момент, вот эта точка, когда абсолютно даже преимущественно позитивное может одномоментно превратиться во что-то негативное и деструктивное. Теперь перейдем непосредственно к телевидению. Первое, о чем я хочу сказать в связи с этим, следующее. Я не знаю вот соотношение там среди вас журналистов, политологов, социологов. Будем считать, что примерно равны в этой аудитории. Первое, на что нужно обратить внимание, на то, что по традиции считается, что на телевидении работают журналисты. Но, может быть, кто-то из вас помнит, скорее всего, не помните, года 2 назад, наверное, крайне популярный персонаж отечественного телевидения Иван Ургант в одной из своих передач, он был вместе со своим другом Цикало, и кто-то из зала сказал, обращаясь к Цикало: вы как журналист, там, скажите что-то, или задайте какой-то вопрос. Вот нужно было видеть в тот момент, я случайно попал в тот момент, смотрел передачу, обычно такие передачи не смотрю, лицо Урганта перекосилось маской презрения, гримасой презрения, и он, обращаясь к Цикало, сказал: Саша, ну вот ты как журналист. То есть вот нужно было видеть, насколько презренна эта профессия журналиста в глазах телеведущего, или еще выше шоумена. Ну, там выше это уже звезда. И того, и другого. Если вы возьмете программу передач на сегодняшний день, на вчерашний день, на какой угодно день, и поставите крестики программы передач телеканала, любого, включая самые мощные по охвату и времени суток, и аудитории, Первого канала, Россия-1 и так далее, и поставите крестики около тех передач, которые являются журналистскими или почти журналистскими, то этих крестиков у вас будет очень и очень мало. Аудитория по-прежнему считает, что на телевидении работают журналисты. И вот в эфир уходят журналисты. А в реальности телевидение в нашей стране определенно с 90-х годов, с начала 90-х годов, хотя процесс начался раньше, на Западе с 70-х годов, телевидение сегодня — это журналистика, на ней маргинальна, а основной институт телевидения — это институт массовой культуры. Массовой культуры, и вот этот
то ли благородный, то ли злокачественный нарост в виде журналистики там присутствует. Это очень важно. Телевидение живет по законам не журналистики, а массовой культуры. Я сам журналист по образованию. Вся моя работа, вся моя жизнь сложилась как жизнь журналиста. Я рад, я счастлив, я хотел этого, и у меня получилось. Но, действуя в этой пенсионной системе, я должен признать, что журналисты в ней парень, изгой, технический персонал по сравнению вот с теми по-настоящему главными людьми на телевидении, с этими самыми шоуменами, то есть представителями массовой культуры. Журналистика, сейчас я не буду пересказывать даже в чем ее теория в любом варианте, живет по одним законам, массовая культура живет по другим законам. Это важно зафиксировать. Тем не менее, что же хорошего в телевидении? У меня 13-15 позиций, которые описывают телевидение как благо, все их сейчас перечислять не буду, но некоторые назову, чтобы вы представляли, о чем речь, чтобы у нас была почва для дальнейшего разговора, в том числе в виде вопросов и ответов. Просто заранее предупреждаю, что, называя качество телевидения как благо, я тут же буду пытаться определить, а не является ли, нет ли тут еще и зла какого-то дополнительного, сопутствующего или вот прямо совпадающего с этим благом. Итак, телевидение, безусловно, как самое мощное, интернет, там, твиттер, все такое, все эти сети, об этом тоже можем поговорить, сейчас я об этом специально говорить не буду. Телевидение на сегодняшний момент самое мощное средство массовой информации, если традиционно называть, скорее уже действительно средство массовой коммуникации, но вот с учетом того, что по этим каналам в основном идет продукт массовой культуры, и телевидение является главным раскрутчиком массовой культуры. Мало того, что оно само уже массовая культура, так оно еще и главный агент по рекламированию массовой культуры, тут такая взаимосвязь. Вот это я всегда имею в виду, и прошу вас тоже иметь в виду, но все-таки телевидение как благо. Первое, поскольку телевидение самое мощное средство массовой информации, то основной объем информации о происходящих в мире сегодня, вчера событиях, важных, менее важных для нас, но представляющих важных, мы получаем через телевидение. Это благо? Да, это благо. Тут же возникает вопрос. А всю ли информацию мы получаем? А не утаивают ли от нас что-то? А достоверно ли нам излагают то, что случилось где-то на отдаленном от нас материке, континенте Земли? То есть некие негативные элементы здесь присутствуют, но в целом это безусловно и благо. Второе. Для людей преклонного возраста, особенно одиноких, телевидение, безусловно, в этом смысле оно даже продлевает их жизнь, сохраняет связь этих людей с внешним миром. Это то качество телевидения, которое можно считать благом практически абсолютно. То же самое относится к инвалидам. Сейчас их как-то пытаются иначе называть, но я не сторонник этого. Толерантности и политкорректности всех этих нововведений, поэтому буду выражаться просто, ясно, всем, ни для кого не обидно. Так вот, люди с некими физическими ущербами, вынуждены в связи с этим находиться в основном там дома, в неком замкнутом пространстве, безусловно, тем более они могут путешествовать чаще всего в далекие точки. Безусловно, через телевидение у них сохраняется тоже связь с этим внешним миром и восполняется неполноценность их жизни чем-то, что делает ее
более полноценным. Третье. Ну, вы жители Казани, очень крупного и красивого города, когда-то второго города по величине по численности жителей Российской империи, а одно время даже Казань Москву обгоняла по численности населения, о чем, к сожалению, не знают сегодняшняя молодежь, на Виктории Казанской. В Москве-то точно не знают, а в Питере тем более. Мы не можем это оценить вполне, но наша страна гигантская, и миллионы людей у нас живут в точках далеких и от Казани, от Москвы, и от даже более мелких городов. Это, кстати, тоже не понимают жители вот Центральной и Западной Европы. Просто у них иное географическое и урбанистическое окружение. Так вот, для жителей этих отдаленных точек, а их, повторяю, таких жителей миллионы, телевидение обеспечивает связь с народом, с нацией, со страной в целом. Это гигантская, конечно, позитивная характеристика. Но обратим внимание, что и люди преклонного возраста, и инвалиды, и жители этих малонаселенных и отдаленных мест планеты или конкретно нашей страны, это то, что называется не обидным, не политическим термином, который сейчас чаще всего используется под этим наименованием, а вполне научным термином маргиналы. Это маргинальная часть населения. Не плохая, а маргинальная. То есть то, что находится на полях, на краю. Ибо, как известно, маргинали — это просто пометки на полях, на том свободном поле, коротком, который остается на странице, когда текст, основной текст, вот это не маргинальный, все заполняет. То есть мы должны зафиксировать, помимо того, что телевидение, что это массовая культура, зафиксировать, что странным образом три, вот по моим понятиям, максимально позитивные характеристики телевидения имеют отношение не к обществу в целом, а к маргинальным его частям. Отсюда можно сделать вывод, что, вообще-то говоря, этот институт в позитивных своих характеристиках нужен людям, не самостоятельным в этом мире, нуждающимся в опеке, лишенным всего того, что имеет большинство населения. То есть, что телевидение не только массовая культура, это еще и культура для маргиналов. Представляете, нашим телезвездам сказать, что вы работаете, они к аудитории, они относятся к зрителю, они относятся более чем с презрением. И часто это проскальзывает в их интервью или там в пьяных разговорах, когда их какая-то скрытая, полускрытая камера или трезвых засечет. На публике они любят говорить о своей любви к аудитории, о том, что они просто души не чают в своих зрителях. Но мы, профессионалы, и вы, профессионалы, знаем, как в реальности они к этому относятся. Конечно, их самооценка моментально падет, если мы им скажем, что это маргинальная часть культуры, не только массовая, но и маргинальная часть культуры. Но, тем не менее, судя по всему, это так. Еще несколько позитивных качеств телевидения. Бесспорно, на мой взгляд, телевидение объединяет нацию. Есть несколько институтов, которые объединяют нацию, народ, страну, государство, все в совокупности это. И одновременно являются гарантами суверенности вот этой общности, то есть независимости от других соседей. Это что? Это язык, это культура, это государственная власть, в смысле, исходящая
из какой-то точки на этой территории, а не откуда-то извне. Неважно, авторитарной, демократической, то есть это важно по другому поводу, а не в данном случае. Это национальная валюта, если она есть. Это армия своя, потому что если ты не можешь, для Осетии более актуально в силу размеров территории. И это телевидение, можно шире сказать, национальная пресса и национальные средства массовой информации, но, повторяю, сейчас главное это телевидение. В этом смысле, конечно, сети, интернет это совсем другое. Вот. Поскольку мы знаем, что это не подконтрольно, по большому счету, с каким-либо субъектом на территории Российской Федерации. Итак, это один из механизмов, объединяющих нацию. Но как и в случае с семьей, которая вот сейчас позитивный институт, а стоит только изъять одного человека и поменять его на другого, превращается в нечто деструктивное, также эти системы, если они переходят, потому что это система, они централизованная, если они переходят под чей-то другой контроль, то ты-то можешь думать, что это все пока работает на твою страну, а в реальности это будет работать в интересах кого-то другого. И есть уже достаточно много стран в мире, где превалируют так или иначе международные информационные каналы, телевизионные каналы, прежде всего, конечно, американские. И хотя там свое региональное маленькое телевидение сохраняется, но ясное дело, что в этом смысле они суверенитета лишены. То есть здесь опасная вещь. Национальные средства массовой информации должны контролировать граждане этой страны. Хорошие или плохие эти граждане, это отдельная тема внутри страны. Хорошо бы, чтобы были хорошие. Следующий момент. Безусловно, телевидение было до середины 80-х годов системой, которая поддерживала образцы этические, и эстетические, и лингвистические, приведенных к русскому языку в нашей стране. Никто под дулом автомата не заставлял людей ругаться матом. Это наказывалось по Уголовному кодексу какими-то 15 сутками, но мне, например, неизвестен ни один пример за время жизни в Советском Союзе, что у кого я хотя бы знал, хоть через третьи руки, чтобы его посадили за то, что ругался матом на улице. Кому-то там милиционеры подходили, может, кого-то штрафовали, я сам таких людей не видел. И все прекрасно знали эту лекцию. И все знали, что есть места, где можно и даже уместно это делать. Есть места, где это нельзя делать, и за это ты можешь быть наказан, хотя, скорее всего, этого не случится. Есть места, где это совершенно исключено, это было телевидение, это была литература, это были учебники, это были выступления политических деятелей, это были выступления литераторов, крупнейших, по крайней мере, те, что получали общесоюзный эфир и известность. Вот это было. Сейчас этого нет. В этом смысле, опять же, мы можем по-разному относиться к тому, что является эстетическим идеалом и этической нормой. Мы можем сейчас поспорить. И кто-то, наверное, имеет иное мнение на сей счет, чем я. Дело не в том, в какое мнение относить того или иного слова или того или иного эталона эстетического образца, иное, чем у меня. Вы не можете отрицать, что ваше мнение никого не интересует, поскольку будет доминировать мнение,
которое появляется не вами, а телевидением. Может быть, ваше мнение совпадает с телевизионным на данный момент, и вы считаете, что и вы его определяете. Но это заблуждение, его определяют другие. Вы просто присоединитесь к этому, находитесь под влиянием, находитесь в мейнстриме, в моде, в бренде, в тренде, как сейчас выражаются наши руководители, которые, вообще говоря, лучше побольше говорить на родном русском языке, а некоторые наши руководители советовали бы даже убрать уроки русского языка, изгоняя иностранные слова из своего лексикона, что вообще говоря неприлично для руководителей великих держав вообще, тем более с такой культурой, как Россия. Так вот, сегодня телевидение в этом смысле, на мой взгляд, скорее уже зло, чем благо. И еще два примера вот из этого списка, чтобы здесь подвести черту, после чего один-два тезиса, и мы перейдем к вопросам и ответам. Итак, это аргумент, который часто наиболее тонкие защитники сегодняшней телевизионной практики выдвигают, когда им говорят, а что вы показываете? Их упрекают. Они объясняют. Во-первых, так есть в жизни, мы показываем правду. Это первый аргумент, сейчас я его пока оставлю в стороне. И второй аргумент, мы показываем, мы научаем людей, которые, может быть, когда-нибудь окажутся в такой ситуации, а сейчас они просто сидят дома, где тепло, уютно, сытно и проблем нет, а вот завтра они выйдут на улицу, а на них налетят хулиганы, а мы им объясняем сейчас, как нужно в этом случае действовать. Или пресловутый Дом-2. Совершенно отвратительная передача, конечно. Вот. Ну, то есть она отвратительна во всем. Во всем. В цинизме, возвращающем действие, которое наказывает на аудиторию любого возраста, в первую очередь молодых, в отношении к этим подопытным, к этим хомякам, которые там в этом доме снимаются, не случайно уже из этой большой когорты, там какая-то часть уже в отсидке, какая-то часть под отсидкой ходит, какая-то часть там погибла в странных обстоятельствах и так далее. Да, аргумент такой. Это психологический опыт. То есть вот вы студенты Казанского университета, и вам на факультете психологии, или там даже на кафедре психопатологии, вам же объясняют, что такое сумасшедший человек, что это проявляется, это же полезно, это знание реальное. Они говорят, вот мы тоже показываем. Ну, во-первых, все-таки это, мягко говоря, большая наглость говорить, что вот в том университете, в этом университете ограниченному кругу людей, которых специально отобрали, поскольку у них есть соответствующие знания, чтобы обучать вот этой профессии психотерапевтов, психологов или психиатров, а вот мы сейчас на 100 миллионов человек, не имея соответствующего образования, мы тоже проведем пару таких лекций, значит, по психиатрии. Но главное даже не в этом. Главное в том, что они прекрасно все знают, прекрасно понимают, почему эти такие передачи собирают рейтинг, и все это отговорки. Да, безусловно, это психиатрия, это тут отрицать нельзя. Или, по крайней мере, психология. Но чему обучает психиатр, извините, преподаватель психологии, преподаватель психиатрии своих студентов?
Он обучает их фиксировать заболевание, обнаруживать его и после этого лечить при минимальных последствиях негативных для пациента и для общества. Потому что в некоторых случаях таких больных нужно еще изолировать от общества. Чему обучают такие передачи? Прямо противоположно. Во-первых, они не говорят, что эти люди больные, хотя по поведению многих там есть явное отклонение. Они выдают это за норму, за реальность, за правду. Во-вторых, они точно не пытаются лечить, ну хотя бы потому, что они не знают, как лечить. Просто не специалисты таких подобных. И третье, они не только не изолируют этих людей, а то, что они наоборот выносят опыт этих людей на общество. То есть прямо обучают психопатологическому неадекватному поведению. Когда я составлял программу так называемый федеральный государственный образовательный стандарт телевидения для своего факультета, ну, это он теперь как официальный общегосударственный существует, я задумывался, какие дисциплины нужно преподавать. Я вел, к сожалению, только в магистратуре, по-моему, это удалось ввести, педагогику и клиническую психиатрию. Это клиническая психиатрия, это приличное название, клиническая психология. Интеллигентное название психиатрии. Почему я это делаю? Потому что я желаю добра своим студентам, которые все мечтают работать на телевидении. И многие из них будут участвовать в создании вот этих самых телешоу. Я их специально на это не ориентирую, но у них так сложно жизнь, судьба, и, может быть, они сами хотят. И я не хочу, чтобы мои выпускницы, а у меня, естественно, на факультете в основном девицы, процентов 85-90, я не хочу, чтобы какой-нибудь из них откусили палец во время передачи, или дай бог голову, или еще что-то с ним такое сделать. Я хочу его вооружить неким знанием того, как вести себя с больными людьми, которые сидят в аудитории, я имею в виду телевизионную аудиторию, потому что потому как реагирует публика на некоторых ток-шоу, и мы видели такие ток-шоу, там драки происходят среди публики, это явный свидетельство того, что там сидят не вполне здоровые люди. Или у них что-то латентное присутствует, но атмосфера такая, что у них нездоровье латентное проявляется. Но я уж не говорю о том, что значительная часть героев этих ток-шоу — это насильники, расчленители, убийцы, маньяки сексуальные и иные. И у них у всех было интервью, но должен человек, которого я учу, потом буду подписывать диплом и выпускать вот туда, я должен быть уверен, что маньяк не набросится на мою выпускницу в момент записи этой передачи или прямого эфира. Вернее, это я гарантировать не могу, но я хотя бы научу ее различать маньяка и не маньяка и дать несколько методик того, как в этом случае действовать, в какой угол убегать, там, как закрываться и что-то прочее. То есть какой социальный опыт или психологический опыт, куда переносится, как переносится и с какой целью переносится. На мой взгляд, опять же, здесь то немногое, что дает телевидение как благо, расширяет кругозор в первую очередь необразованных и невежественных людей, или малообразованных людей. И в этом смысле оно опять же маргинально, потому что необразованная часть населения, малообразованная часть населения — это большая часть населения. Но вот она как раз маргинальна вот, в интеллектуальном смысле. Тоже вот, фиксирую, что вот эта маргинальность телевидения постоянно возникает. И последнее из того, что я здесь перечислил, пропустив некоторые моменты. Здесь я сошлюсь на известную цитату
известное стихотворение «Пираншей» в переводе Василия Курочкина. Оно звучит так, и это, в общем-то, есть в некотором смысле квинтэссенция того, что возможно есть телевидение. Не только телевидение, но в первую очередь телевидение. Господа, если к цели святой, господа, если к цели святой мы дорогу найти не умеем, честь безумцу, который навеет человечеству сон золотой. Господа, если к цели святой мы дорогу найти не умеем, честь безумцу, который навеет человечеству сон золотой. То, что к цели святой, вот этому раю, построенному на земле, мы дорогу найти не умеем, несколько попыток было, и все неудачные, это точно. И вот дальше честь безумцу, который навеет человечеству сон золотой. Ну, тут, правда, сомнение, золотой или только сон навевает телевидение, но есть некое оправдание. Находиться внутри этих мифов приятнее, чем видеть ужасы современного мира, которые, впрочем, телевидение сам, но показывает, и чем давать ему надежду, что эти ужасы когда-нибудь будут преодолены. Это тоже такой амбивалентный тезис, то ли честь этому безумцу, но, опять обращаю внимание, что честь безумцу, то есть если подменить эту цитату как позитивную характеристику телевидения, то, как и странно, Пираншей и Курочкин прямо называют руководителей телевидения безумцами. Честь безумцев. Ну, это и к политикам относится, к некоторым, по крайней мере. Да, и второе. Все здесь сидящие, я надеюсь, и даже уверен, спят в какую-то часть суток. И все видят сны. И не всегда ужасные, иногда и прекрасные. Вот золотой сон. Но вы бы хотели спать всю жизнь, пусть даже видя прекрасные сны. Вот не жить, пусть испытывая мучения, страдания, а сами делайте выбор. Нет, я погружаюсь на 80 лет в сон. Сгораем, если вы мне гарантируете, что сны будут прекрасны. Не будем сейчас распространенный сегодня прием использовать. Давайте в аудитории проголосуем кто за то, кто за это. Все это тоже часто спекулятивно. Абсолютное большинство людей, конечно, скажут, нет, мне это не нужно. Я не хочу спать всю жизнь. Подвожу итог, и мы переходим к вопросам и ответам. То, что есть в телевидении сегодня, переходит, на мой взгляд, вот сумма позитивных качеств телевидения переходит в сумму его негативных качеств. Вернее, сумма негативных качеств начинает в процентном отношении, доля, вот это одно из любимых слов телевизионщиков, перевешивать долю позитивных качеств. Если это происходит, если это произойдет в реальности, а не в моем только, то есть то, что происходит, это очевидно, когда это произойдет в реальности, а не в моей гипотезе, в прогнозе, в представлении, то институт сломается. Он создавался, он возникал как благо, он был нужен человечеству. Он распространял культуру, а потом стал распространять массовую культуру, ну и так далее. Это будет крушение телевидения, и, ну, такой самый утрированный, но одновременно ясный прогноз, что это будет. Общество потребует каких-то кар для телевизионных работников, цензуры. Вообще цензура возникает только тогда, когда максимум свободы получает кто-то. Я один раз написал, что поменьше бы свобод, тогда было бы поменьше и запретов. Все говорят, как много сейчас запретов.
А так много запретов, и их все больше, потому что очень много свобод. И все начинают этими свободами пользоваться так, как они считают нужным, а, соответственно, возникает и необходимость, и желание устанавливать дополнительные запреты. Это вот такой тоже парадокс развития человеческого общества. Просто какие-то институты, так или иначе являющиеся народовластными в обществе, предъявят счет телевидению и полностью расформируют всю его систему его управления, его действий и так далее. Мы даже сейчас видим, периодически возникают, и не только в России, претензии разных общественных структур, отдельных людей к телевидению, к отдельным телеведущим, до сих пор отбиваются, до сих пор говорят: свобода слова, свобода мысли, там, свобода средств массовой информации, свобода творчества, и вы от нас отстаньте. Но то, что это все чаще и чаще проявляется, это тоже признак чего? Это тенденция, это закономерность. Рано или поздно сложится критическая масса, и претензии будут предъявлены сразу всем, и решать будут уже не отдельно взятые зеленые начальники: хочу отвечу, хочу не отвечу, хочу скажу, что это моя свобода, и вы мне не мешаете, а хочу учту пару мнений, пару зрителей. Нет, там уже не будут слушать такие ответы, там будет нечто вроде судебного процесса. Это совершенно очевидно. Масса аналогий можно привести из других социальных сфер, где подобное уже происходило. Это первое. Второе. Журналистика вытесняется из телевидения все больше и больше, мне это очень печально, но дело не в том, что какие-то конкретные журналисты потеряют работу на телевидении. Дело в том, что распространение общественно значимой информации будет передано в руки людей, будет при всей плохой работе, или там все, что можно сказать плохого о современных журналистах, хотя о них можно сказать много хорошего, но эта профессия, этот суд тоже родился как ответ на запрос общества. Сбор и передачу общественно значимой информации на большую аудиторию. И это будет передано людям, которые занимались другим делом, вот этой массовой культурой. А массовая культура – это возгонка всего того, что считается низом, пошлостью, упрощением, утрированием, банальностью. Вот высокое, в реальности не похожее на других, по-настоящему не похожее, а не каким-то там завитковым. Новое, оригинальное, красивое, вернее, не красивое, прекрасное. Вот телевидение, кстати, одно из свойств массовой культуры, это прекрасное подменяется безобразно. Это тоже копится, и тут тоже возникнут соответствующие общественные катаклизмы. А в сфере информации это просто. В руки непрофессионалов или профессионалов другой сферы деятельности передается общественно значимая функция, которую до сих пор исполнял институт под названием журналистика. Это так. Но это вот само, что строительство зданий передается из рук строителей, конструкторов, инженеров в руки дизайнеров, шоуменов, в руки специалистов по малым архитектурным формам. Он же может табачный павильон
табачный сейчас не модно, автобусный павильон построить. Но он, значит, тогда и небоскреб, что одно и то же. Вот для массовой культуры, что небоскреб, что автобусная остановка, это одно и то же. Если человек строит такие хорошие автобусные остановки, а этому нужно меньше учиться, ему можно меньше платить, чем человеку, который проектирует небоскребы, ну тогда пусть он и небоскребы строит. Аналогия, как всякие аналогии, хромает, но в ней что-то есть. Следующее. Мы действительно стоим перед гигантским эстетическим катаклизмом. Мы просто не осознаем это, не понимаем это. Вот в сфере, обратите внимание, там, меняются эталоны женской красоты, об этом много сейчас говорят, и эталоны диктуют дизайнеры одежды, вводя там соответствующие модели, соответствующих размеров. И вот эта стройная, худая модель, она одно время, несколько десятилетий доминировала на подиуме и как эталон женской красоты. Потом случилось вот несколько этих смертей, вот этих анорексий, когда стали показывать этих девушек-скелетов, обтянутых кожей и так далее. И вот здесь стрелка начала колебаться, сейчас непонятно, как дальше выйдет этот мир из этой ситуации. Кто теперь будет там признан эталоном красоты. Но то же самое происходит в гигантских масштабах с культурой в целом. Просто мы это не осознаем. Это осознают вот люди, которые изучали культуру всех веков, ее развития, и особенно классическую культуру, и ценят. То есть там вот этих девушек-скелетов в какой-то момент возникнет не 5-6, и их имена известны, за судьбой каждый можно последить, и бить тревогу, рассказать, и что-то оставить. А сразу возникнет миллион таких девушек-скелетов. То есть это уже Венера Милосская вот, считалась идеалом красоты, то в какой-то момент ее возьмут из Лувра и выкинут на помойку. Вот что такое развитие массовой культуры. И мы это говорим. Просто будет столько людей, которые будут считать это не прекрасным, а безобразным, что возьмут и выкинут на помойку. Что произойдет потом, можно было бы фантазировать, сейчас этим заниматься не буду. Я просто указываю на тенденцию и на то, что мы по этой тенденции скользим вниз. Прогресса тут нет, тут есть, ну, как часто в человеческой жизни, в жизни человеческого общества, стремление, движение по понижающей. Технический прогресс так идет снизу вверх, всегда вперед, другой дело с какими последствиями, а общество никогда по линии прогресса только не развивается. Еще можно, вот еще один тезис я завершаю. Я пока еще не чувствую аудиторию, но это видел, что там, минут 20 назад там, 3, 4, 5, 6, 7 девушек вышли из зала. По разным причинам это может быть. Вот по, так сказать, дыханию, шуму, там, я не совсем понимаю, как вы настроены к тому, что я сказал, насколько вы это принимаете. Я имею в виду не согласие, не согласие, а насколько вам это интересно. Но я в данном случае исхожу из того, что я нахожусь в университете, в классическом университете. И говорить с вами, как с людьми с улицы, как даже в телевизионной аудитории, я просто не имею права. Поэтому я с вами говорю о серьезных вещах. Шоумен – главный человек на сегодняшнем телевидении. Он может вести даже политические передачи.
и информационной. И мы знаем таких фактически шоуменов, которые ведут политические передачи. Оправдание простое. Телезрители – это избиратели, избирателей – это много. С толпой, с массой, с большой аудиторией нужно работать специфическими приемами, это как раз вот не в академической аудитории. Поэтому нужны специальные люди. Но когда вслед за массовой культурой у нас становится массовая политика, о чем можно отдельно говорить, в связи с реформами в нашем образовании, нам навязанными, у нас стало массовое образование, а вслед за ним и массовая наука. Вот здесь точно сидят несколько людей, занимающихся наукой серьезно. Кстати, большой вопрос. У нас, по-моему, вообще нет отечественных общественных наук в России сегодня нет вообще, собственных. Есть интерпретаторы, удачливые, талантливые. Общественная наука в России не существует. Она убита целым рядом обстоятельств, в том числе и реформы образования. Вот. Но тем не менее, есть люди в этой аудитории, которые занимаются наукой, даже общественной, всерьез. И вот теперь представьте, им особенно ВП, что наука здесь нечто, что добывает новые знания, то, что никому не известно. Классическая наука. Потом передает в массы не потому, как массам это хочется, а потому, чтобы было максимально точно, но понятно массам. А вот массовая наука – это когда наука обслуживает массы, так как хочется массам. И тогда отменяется обучение астрономии в наших школах. И, конечно, следующим этапом будет обучение астрологии. То есть сомнений нет, мы движемся по этому пути. Сначала факультативно. В отдельных лицеях, там, гимназиях будут факультативно за деньги. Факультет есть астрология, но, надеюсь, не... Вот. То есть вот, это вот нужно понимать, массовая наука, да? А теперь перекиньте понятие массовая наука, опять же, из сферы общественных наук, где мало кто как определяет общество, мало кто как определяет телевидение, мало кто как определяет основной вопрос философии. Что от этого меняется в жизни? Вот лежит ковровая дорожка того, кто за какую философскую истину выступает. Ни цвета, ни размер, ничего не меняется. А теперь представьте, что наука стала массовой. Вот, повторюсь, здания будут строить специалисты, образованные в системе массовой науки. Ковали, близкие специалисты в сфере массовой науки вот этой. Ну и так далее и тому подобное. Что там будет с теми, я не знаю, там просто вся техническая база в уме, потому что это же, помимо всего прочего, еще технология. Это очень опасные тенденции. Мы, безусловно, идем к цивилизационному кризису, и, безусловно, телевидение нас к этому подводит, подталкивает. Другое дело, что система отчасти не самостоятельно, она вписывается в общее развитие, в общий ход развития европейской цивилизации, которая, к сожалению, идет к своему упадку, пока совершенно точно. Так вот, почему я вспомнил сейчас о массовой науке? Я всегда говорю своим студентам, на определенной лекции, а не своим студентам, непременно, когда у них бывает в разных академических центрах России. Если кто-то из здесь присутствующих хочет работать на телевидении, мечтает, особенно если это девушки, бесспорно вы хотите быть телеведущими. Тут сомнений нет, и не нужно проводить опросов никаких. И меня спрашивают, действительно, у нас нет ничего телевидения. Не то, что там теория телевидения, вообще в этом смысле очень тяжело, но лучший учебник у нас это переводные инструкции BBC, как снимать для BBC, их переводят
еще в советское время на служебном пользователе переводили для определенных структур. А сейчас это просто на поток поставлено, переводят и говорят, и называют это учебником своими словами пересказывают. Да, и меня спрашивают, ну вот я не знаю такого учебника, даже из приватных. Виталий Ильич, скажите, а вот учебник телеведущего, вы напишите его? Нет, как я могу? Ну, во всяком случае, не собираюсь писать. А что вы порекомендуете? Я один раз не смог ответить на этот вопрос, второй раз не смог ответить на этот вопрос. А третий раз мне пришло озарение в голову. Вот опять же, молодые не помнят, а люди моего возраста помнят. В советское время нам иногда попадались в руки такие в бумажной обложке не толстые сборники. Они назывались примерно так. Ну, смысл точно такой. Пособие для массовиков-затейников для проведения массовых мероприятий в пансионатах, домах отдыха, пионерских лагерях, ну и в прочих подобных заведениях. Я помню, я листал эти книжки. Там было бег в мешках, как организовать, перетягивание каната, шарады, шутки, как нужно 20 человек или 120 человек, если это там для пансионата пенсионеров, то там объяснялось, как с пенсионерами. А если для пионеров, там объяснялось, что с пионерами. С пенсионерами бег в мешках ты не устроишь, да? А с пионерами можно. И как вот заставить, чтобы эти пионеры и пенсионеры в нужный момент смеялись, реагировали на тебя? Я читал, пролистывал эту книгу, и там 40 лет назад. И вдруг вот телеведущий вопрос, где учебник? И у меня эта книга, она, как в 19 веке говорили, перед моим умственным взором, она возникла, вот ее листы, там все описано. Девочки, присутствующие в этом зале, если вы хотите быть телеведущими, не слушайте дурацких советов, которые вам дают, ну, конечно, не в этом университете, а всякие заезжие гастролеры или с экранов телевизора. Никаких учебников. Пойдите в старые сельские библиотеки, желательно в библиотеке, где сохраняются вот эти домов культуры, а еще кое-что сохранилось. Обратитесь к вашим родителям, если кто-то не выбрасывал книги, где-то в коробке, или к бабушкам. И вот здесь присутствующие наверняка найдете 5-6 таких брошюр. Там написано, как стать Ургантом. Там все описано. От начала и до конца. Ну, конечно, у Урганта есть еще талант, но и массовики-затейники тоже были. Один с легкостью брал аудиторию, заводил ее на что угодно, а другого даже с помощью этого учебника было тяжело. Но это точно есть. А поскольку все это существовало при профсоюзах, все эти, как правило, дома отдыха, то есть вот в Казани сохранилась там какая-то библиотека профсоюзов, ну, наверное, была какая-то. Если вы там не вывели все эти фото, вот там точно есть такие еще брошюрки. Лучшее пособие. Читайте тоненько. 2 дня, и вы все знаете. И на местное телевидение, на корпус, на телеведущую, и вы там побеждаете абсолютно точно. У меня нет никакого сомнения. То есть, как многое сегодня, то, что было в силу определенных обстоятельств тарифируемое и презренное, с пренебрежением к чему относились в советское время, теперь, ну, некоторые вещи переименованы. Был продавец, стал там менеджер по закупкам, по покупкам, там, я не знаю. Ну, особенно характерно с профессией бухгалтера, уже изменения, да. Так вот, в данном случае презренная профессия, не презренная, неправильно сказал, ну, с ней относились, ну, представьте, народный артист СССР, там,
актер МХАТа ему говорил: ты не можешь массовиком-затейником поработать. Вот сейчас зимние каникулы, там собираются люди. Ну да, они зарабатывали там на елках под Новый год, но на месяц массовиком-затейником поработать артистом МХАТа, да лучше бы повеситься прямо там, в кабинете, где Станиславский сидел. А сколько сейчас артистов МХАТа работают на телевидении? Это совершенно было невозможно в те времена. На телевидении, а не в этих самых пансионатах и домах отдыха. А суть профессии та же самая. Руководить аудиторией, организовывать игры, быть судьей, арбитром, определять, кто победил, раздавать призы и в конце подводить итог, что и делают наши основные телеведущие. Вот пример того, мне кажется, эта профессия не девальвируется, а наоборот, вот она была такой тоже маргинальной профессией, а стала главной. Да, я согласен. Это была маргинальная профессия, массовик-затейник. И только в лесных кущах, в часы отдыха эти люди развлекали тех, кто сам развлечься не может. Или если их отпустить, то они пойдут сразу напьются в соседнем номере, что будет еще хуже. А теперь эта профессия стала главной. То есть из маргинальных она превратилась в центровую. Ну тогда у меня вопрос, а во что все общество превратилось? У меня есть ответ и на этот вопрос, во что превратилось все общество с помощью телевидения. Но сейчас я уже не могу об этом рассказывать. Итак, переходя к вашим вопросам, надеюсь, они будут и моим ответом, я хочу только еще одну ремарку бросить в этот зал, хотя она, наверное, избыточна, но все-таки. То, что я так критически отношусь к телевидению, а я сказал бы объективно, это не значит, что я его ненавижу, борюсь с ним каждодневно. Девиз нашего факультета — не уничтожь телевидение, а мы сделаем телевидение лучше. То есть мы пытаемся наших студентов научить всему тому, что им помогло бы преодолеть те проблемы, с которыми они столкнутся, когда придут работать на телевидении, попытаться изменить телевидение в лучшую сторону, но опять же не на основе мифов, а на основе реального знания того, чем является телевидение, и как замкнутая в себе корпорация, сумма массовиков-затейников и обслуживающих их команды, и как телевидение для других, для общества. Вот. Ну, в данном случае, как институт или субинститут массовой культуры. Ну, а иначе просто нужно рассказывать анекдоты из телевизионной жизни, каковые я тоже там несколько знаю, захлебываться в восторгах по поводу нашего замечательного телевидения. Оно действительно очень профессионально, тут сомнений нет. Ну, или я не знаю, что еще. Но я за честный и объективный разговор.